Ваммаль карин, что касается того, который совершает хадж киран, фахталяфа ахлюль ильми фихи аля каулейн, то вот относительно этого человека, то есть, который совершает хадж киран, у ученых есть два мнения. Аль-ауаль, первое, яльзамуху тавафун вахид, ва са'юн вахид. Он обязан совершать только один таваф, то есть как рукн, и один са'и. Это первое мнение в этом вопросе. То есть в этом он подобен кому? Тому, который совершает хадж ифрат, по второму мнению. Валейса али аксару мин залик, и он не обязан совершать больше этого. Ваукаулю аксари ахлиль ильм, и это мнение большинства ученых. Вамим манкали бидалика, из тех, которые сказали это, Мухаммад ибн Сирин, Аль-Хасан Аль-Басри, Саид ибн Джубейр, Ата ибн Аби Рабах, Муджахид, Салим, то есть кто? Сын Абдулла ибн Умара. Также Аз-Зухри, имам Малик, имам Шафи, имам Ахмад, Исхак, Абу Саур, а также Дауд Аз-Захири ва асхабихим. И те, которые являются последователями тех, которых мы перечислили, шафииты, ханбалиты и так далее. Васахан ибн Умара, о ибн Аббас. И это пришло достоверно от ибн Умара и от ибн Аббаса. Что пришло достоверно от них? Что тот, который совершает хадж киран, делает как рукн только один таваф и только один са'и. Какой таваф имеется в виду? Таваф алифада. Не имеется в виду таваф аль-кудум и не имеется в виду таваф аль-вада. Имеется в виду таваф алифада. Васадаллю би хадис Аиша фи сахих Муслим. И довод они, то есть привели хадис Аиши, который приходит у имама Муслима, анна набия саллаллаху алейхи вассаляма каля лаха. То, что пророк саллаллаху алейхи вассаляма сказал ей. А она что делала? Какой хадж совершала? Хадж киран. Из-за чего? Потому что у нее была менструация. Соответственно, она совершила таваф аль-кудум или нет? А са'и после таваф аль-кудум она совершила или нет? Также не совершила, потому что са'и нельзя совершать, кроме как с тавафом. То есть са'и не узаконен один, без тавафа. Совершается только после тавафа. Как мы говорили, таваф обязательно очищение для него или нет? Обязательно. Для са'и мы говорили, очищение обязательно или нет? Нет. Но почему Аиша не сделала са'и? Потому что са'и не делается без тавафа. Значит, она не сделала ни таваф аль-кудум, ни са'и после него. Соответственно, она сделала только какой таваф? Как рукн? Таваф алифада. И несмотря на это, пророк саллаллаху алейхи вассалям сказал ей: «Ясауки тавафуки ли хаджики ва умратики». Твоего одного тавафа достаточно для твоего хаджи и для твоей умры. Как мы говорили, тот, который совершает хадж киран, он совершает только одно действие, но при этом получает награду и за хадж, и за умру. Говорит, вафирива, в одном из риваятов пришло: «Кад халяльти мин хаджики ва умратики джамиан». Ты вышла из ихрама как твоего хаджа, так и твоей умры вместе. Ахраджу Муслим мин хадиси Джабир. Второй риваят или второй хадис приходит от Джабира, также у имама Муслима. Васадаллю би хадис Джабир ибн Абдилля фи сахих Муслим. И также в довод привели хадис Джабир ибн Абдилля, который приходит у имама Муслима: «Лам ятуф ан-набию саллаллаху алейхи вассалям ва асхабу бейна сафа валь марва илля тавафан вахидан». Говорит Джабир ибн Абдилля, ни пророк саллаллаху алейхи вассалям, ни сподвижники не совершили ни тавафа, ни бега между сафа и марва, кроме как один раз. Этот один раз что за таваф? Как мы сказали, таваф аль-ифада. То есть пророк саллаллаху алейхи вассалям и те сподвижники, которые были вместе с ним, вели жертвенных животных. Какой хадж совершали? Хадж киран. Говорит он хадис Аиша фи сахихайни анна калят. И также приходит хадис Аиша у Бухари и Муслима о том, что она сказала: «Уаммаль ладзина джамау бейна аль-хаджи валь умра». А что касается тех, которые объединили хадж с умрой, то есть те, которые совершали хадж киран, фаиннама тафу тавафан вахидан лахума, то они совершили для всего этого лишь один таваф, то есть таваф алифада. Первое мнение относительно того, кто совершает хадж киран. Ясно или нет? Совершает один таваф и один са'и, то есть таваф алифада. Все, остальное он для него не является рукном. Таваф аль-кудум для него является чем? Является желательным действием, а таваф аль-вада является действием каким? Обязательным. Если его оставит на нем грех, но его хадж действительный, жертвоприношение должен приносить или нет? Жертвоприношение приносить не должен. Так, значит, этот человек, который совершает хадж киран, полностью подобен кому, который совершает хадж ифрат. В вопросе чего? В вопросе тавафа и са'и. Асани. И второе мнение относительно того, кто совершает хадж киран: яльзамуху тавафан ва са'иян. Сказали, он должен совершить два тавафа и два са'и. То есть подобно тому, кто совершает хадж таматту. Так или нет? Говорит у каулю джама мин ахлиль ильм. И это мнение целой группы обладателей знаний. У каулю Джабир ибн Зайд. Это мнение Джабира ибн Зайда, также Шурайха, также Аш-Ша'би, Ибрахим ан-Нахаи, Хаммада, Аль-Хакама, Абу Ханифы, Суфьян ас-Саури, Аль-Хасана ибн Хайя, Аль-Аузаи, ва риван Ахмад. И это риваят от имама Ахмада. Ва залика лианнахума нусукан. Какова их аргументация? Сказали, потому что хадж киран включает в себя два нусука, два поклонения, хадж и умра. Соответственно, он должен совершить для умры один таваф и один са'и, и для хаджа один таваф и один са'и. Говорит, факана лахума тавафан, камалу кана муфрадейни. Поэтому они должны за каждый обряд совершить по одному тавафу и по одному са'и, так, как будто бы они были бы по отдельности. Говорит, вастудилля лахуми хадис раваху ад-Даракутни, и в довод за них был приведен хадис, который приходит у имама ад-Даракутни, ан Али марфуан от Али ибн Аби Талиба марфуан, то есть
от пророка, саллаллаху алейхи вассаляма, анну джама байна хаджин ва умра, то, что пророк, саллаллаху алейхи вассаляма, объединил между хаджем и между умрой, то есть совершил хадж киран, фатафа тавафейни ва саа са'яйни, и сделал 2 тавафа и 2 са'i. То есть этот хадис противоречит кому? Противоречит всем тем прошлым хадисам, которые мы зачитывали раньше, со слов Джабира, также со слов Айши и так далее. Говорит, «Каля Абу Абдилля саддадахуллах», говорит шейх Мухаммад ибн Хизам, «Ал-каулю ал-ауаль хуа саваб». Правильным является в данном случае мнение первое, то есть относительно того, кто совершает хадж киран. Лиль адилля аль-мутакаддима, из-за тех доводов, которые были приведены ранее. Ва хадису даиф, джиддан. Говорит, а что касается хадиса, который приходит у Даракутни и который использует приверженцы второго мнения, то он является очень слабым. В его иснаде аль-Хасан ибн Умара матрук, оставленный передатчик. Валяву тарихун ухра, фиха, но у этого хадиса есть другой иснад, но в его иснаде Иса ибн Абдилля. Каля Даракутни, про которого ад-Даракутни сказал, юкалю лаху мубарак, про него говорят мубарак, то есть как прозвище его какое? Мубарак. Вова матрукуль хадис. И он является тем, хадисы которого оставлены. То есть также очень слабым передатчиком и даже хуже. И значит, у нас у хадиса 2 иснада, в одном матрук и во втором матрук. Один иснад поддерживает, второй или нет? Нет. Почему? Слабость слишком серьезная. Так что один матрук не может поддерживать второго матрука. Даже если бы был один матрук, а второй даиф, слабый, и то этот хадис не поднимался бы до уровня хорошего. Не говоря уже о чем? О том, когда в 2 иснадах по одному матруку. Вакиясу мухалиф лилядилля. А что касается их кияса, их аналогии, то он противоречит доводам. Что за аналогия? Они сказали, это 2 вида поклонения. Киран включает в себя умру и хадж. Соответственно, за каждый вид поклонения нужно сделать по одному тавафу и по одному са'i, так, как будто бы они были бы по отдельности. Этот кияс противоречит доводам. Фаля та'уиля алей, валлаху алям. Поэтому на него не обращается внимание. Так, разобрались с чем? С тем, который совершает хадж киран. В вопросах тавафа и са'i он подобен кому? Подобен тому, кто совершает хадж ифрад. Как мы говорили, этими отличается карин от кого? От муфрида. Потому что карин делает то же самое, что делает муфрид, но получает награду, как будто бы сделал, что и хадж, и умру. А муфрид получает награду только за хадж. Вот это ясно или нет? Значит, он обязан сделать как рукн. Только один таваф, а это таваф аль-ифада, и один са'i. После него, если не сделает таваф, после таваф аль-кудум. Если после таваф аль-кудум уже са'i сделал, бег между сафа и марва, то после таваф аль-ифада он са'i делать не обязан. Так, с ним разобрались или нет? С харином. Какое? Мубарак. Вова матрукуль хадис. И он является тем, хадисы которого оставлены. То есть также очень слабым передатчиком и даже хуже. И значит, у нас у хадиса 2 иснада, в одном матрук и во втором матрук. Один иснад поддерживает, второй или нет? Нет. Почему? Слабость слишком серьезная. Так что один матрук не может поддерживать второго матрука. Даже если бы был один матрук, а второй даиф, слабый, и то этот хадис не поднимался бы до уровня хорошего. Не говоря уже о чем? О том, когда в 2 иснадах по одному матруку. Вакиясу мухалиф лилядилля. А что касается их кияса, их аналогии, то он противоречит доводам. Что за аналогия? Они сказали, это 2 вида поклонения. Киран включает в себя умру и хадж. Соответственно, за каждый вид поклонения нужно сделать по одному тавафу и по одному са'i, так, как будто бы они были бы по отдельности. Этот кияс противоречит доводам. Фаля та'уиля алей, валлаху алям. Поэтому на него не обращается внимание. Так, разобрались с чем? С тем, который совершает хадж киран. В вопросах тавафа и са'i он подобен кому? Подобен тому, кто совершает хадж ифрад. Как мы говорили, этими отличается карин от кого? От муфрида. Потому что карин делает то же самое, что делает муфрид, но получает награду, как будто бы сделал, что и хадж, и умру. А муфрид получает награду только за хадж. Вот это ясно или нет? Значит, он обязан сделать как рукн. Только один таваф, а это таваф аль-ифада, и один са'i. После него, если не сделает таваф, после таваф аль-кудум. Если после таваф аль-кудум уже са'i сделал, бег между сафа и марва, то после таваф аль-ифада он са'i делать не обязан. Так, с ним разобрались или нет? С харином. Вот это ясно или нет? Значит, он обязан сделать как рукн. Только один таваф, а это таваф аль-ифада, и один са'i. После него, если не сделает таваф, после таваф аль-кудум. Если после таваф аль-кудум уже са'i сделал, бег между сафа и марва, то после таваф аль-ифада он са'i делать не обязан. Так, с ним разобрались или нет? С харином. Не обязан. Так, с ним разобрались или нет? С харином.